Йо. Дорогие подписчики, МС Миша поет песню про огонь. Я жгу бумагу, огонь. Мы бумаги ждем. Ненужной бумагой надо сжигать. Зачем она нужна? Надо сжигать. Ее нигде не принимают, Просто мы сжигаем ее всегда. Обзор на костер, мы делаем обзор на костер. Вот так мы делаем. Вот, обзор на костер. Обзор на костер. Обзор на костер. Обзор на костер. Можно здесь шашлыки жарить и рак варить. Что хочешь, можно делать это в войне. Все, это обзор на костер. Вот, ну что, костер, тает снежок, тает снежок. А мы диск пишем, снежок тает на диске песни, а мы таем на диске, а тает снежок. Если диск поставить, будет круто. Дискотека или века, снежочек, снежок.